где соединяются, срезаю крышечку. Центр, где соединяются все перепонки, аккуратно вырезаю ножом. А мякоть слегка разминаю, чтобы начал выделяться сок. Теперь в центр добавляю измельченный зубчик чеснока, немного меда и еще молотый перец чили. Накрываю апельсин сверху крышечкой и даю настояться 2–2,5 часа. После содержимое апельсина хорошенько отжимаю и процеживаю. Получается натуральный, вкусный, согревающий сироп от кашля.